Hanımlar ve cənablar, bugün biz Azərbaycan Respublikası ilə Rusiya Federasiyası arasında diplomatik münasibətlərin qurulmasının 25 illiyinə həsr olunmuş xatirə zərfinin təntənəli şəkildə böhürlənməsi və mübadiləsi mərasiminə şahidlik edirik. Bu mərasimdə Azərbaycan Respublikasının Xarici İşlər Naziri cənab Elmar Mammadyarov və Rusiya Federasiyasının Xarici İşlər Naziri cənab Sergey Lavrov iştirak edirlər. Уважаемые министры, уважаемые дамы и господа, в апреле сего года исполнилось 25 лет со дня установления дипломатических отношений между Российской Федерацией и Азербайджанской Республикой. По этому поводу прошло много различных мероприятий, и одно из них – выпуск в России и Азербайджане специальных маркированных конвертов. Сегодня мы станем свидетелями торжественной церемонии памятного гашения художественного маркированного конверта, посвященного 25-летию установления дипломатических отношений между Российской Федерацией и Азербайджанской Республикой. В церемонии принимают участие министр иностранных дел России Сергей Викторович Лавров и министр иностранных дел Азербайджана Эльмар Мухирамович Мамедьяров. Мөхөрләнмиш бәдии зәрфләр Русия Федерациясының Росия şirkəti тарафыннан бұрақылы. Onların möhürlənməsi üçün xüsusi suvenir möhürü hazırlanmışdır. Onun üzərində bugünkü tarix, yəni 20 noyabr 2017-ci il göstərilib. Zərflər mərasim iştirakçıları tərəfindən imzalanmış. Rəssam dizayner Maria Bodrova və 1 milyon ekzemplyar daha hazırlanmışdır. В Российской Федерации художественные маркированные конверты по случаю 25-летия установления дипломатических отношений между Российской Федерацией и Азербайджанской Республикой выпущены Федеральным агентством связи «Россвязь». На конверте художник Мария Бодрова изобразила флаги России и Азербайджана. Для гашения конвертов изготовлен специальный сувенирный штемпель. На нем указано сегодняшнее число 20 ноября 2017 года. Этим штемпелем на конвертах делается оттиск. Bu zərflər Azərbaycan Respublikası ilə Rusiya Federasiyası arasında diplomatik münasibətlərin yaranmasının 25 illiyinin xatirəsini özündə əks etdirib və bu illər ərzində iki ölkə arasındakı əlaqələrin inkişafı ilə əlamətlər olacaqdır. Hal-hazırda gördüyünüz kimi zərflərin nazirlər tərəfindən möhürlənməsi prosesi aparılır. Dörd ədəd möhür hazırlanır və möhürlərin paralel olaraq imzalanması həyata keçirilir. Sonra onların qarşılıqlı şəkildə mübadiləsi həyata keçiriləcəkdir. Четыре экземпляра конверта подписывается министром. Что? Меняемся? Хорошо, с конвертом. Onu çərçiviyə salacaqlar, çərçivədən sonra mübadilə hazırlar. Сейчас участникам церемонии будут вручены памятные рамы с только что погашенными конвертами. Başlıyoruz, mübadiləsi həyata keçirilir. Hanımlar və cənablar, təntənəli möhürləmə mərasimi başa çatmışdır. Diqqətinizə görə təşəkkür edirik. İkinci mərasimimizə keçirik. Rusiya Federasiyasının Xarici İşlər Naziri Sergey Lavrov, Rusiya Federasiyasının Fövqəladə Hallar Nazirliyi adından 10 iyul 2013-cü il tarixində Moskva vilayətinin Lüberskom rayonu ərazisində Pekovka çayında batmaqda olan 2 azyaşlı uşağı xilas edərkən faciəli şəkildə həlak olmuş Nağiyev Salam Həmdullah oğlunun suda batanları xilas etdiyinə görə təltif edilmiş medalını təqdim edir. Nağiyev Salman Həmdullah oğlu 13 iyul 1991-ci ildə Azərbaycan Respublikasının Lənkəran rayonunda anadan olmuşdur. 2013-cü ildə bu faciəli hadisədə həlak olmuşdur. Medal mərhum Nağiyev Salmanın atası Nağiyev Həmdullah Kəlbi oğluna Rusiya Federasiyasının Xarici İşlər Naziri cənab Sergey Lavrov tərəfindən təqdim olunacaqdır.
А теперь в рамках визита состоится еще одно мероприятие. Оно в равной степени печальное и торжественное. В июле 2013 года в подмосковном Люберецком районе на реке Пихорка молодой азербайджанец Салам Нагиев спас трех русских девочек. Салам, увидев, что дети попали в беду, не раздумывая ни минуты, бросился в воду и помог девочкам выбраться на берег. Однако самого Салама спасти не удалось. Он погиб. Родители спасенных девочек говорят, что Салам навсегда останется в их памяти настоящим героем. Эти слова отражают чувства всех нас. Его героический поступок заслуживает самого глубокого уважения. Посмертно Салам награжден медалью за спасение погибающих на водах. В этом зале сегодня находится отец Салама, Гумедулла Келбиевич Нагиев. Медаль Салама Гумедулле Келбиевичу вручает министр иностранных дел России Сергей Викторович Лавров. Добрый день, дамы и господа. Добро пожаловать в Министерство иностранных дел. Как известно, у нас сегодня в гостях с официальным визитом республики находится министр иностранных дел Российской Федерации Сергей Викторович Лавров. Вчера прошла очень интересная дискуссия, состоялась встреча Сергея Викторовича с президентом Азербайджанской республики Мамадиаровым Алиевым. Были очень интересные обмен мнениями по двустороннему характеру. Сегодня мы продолжили уже в рамках обсуждения консультации между Министерством иностранных дел Азербайджанской республики и Российской Федерации. Ну, как известно, формат у нас тот же. Сначала мы общались в рамках ТТТ, потом в расширенном составе. В первую очередь, конечно, мы и вчера, и сегодня обсуждали роль России в качестве сопредседателя Минской группы ОБСЕ по вопросу о урегулировании Азербайджанского Карабахского конфликта. Я проинформировал господина министра по поводу позиции Азербайджана и по результатам последних дискуссий, то, что мы провели в Москве вместе с сопредседателями. У меня было в Москве, во всяком случае, очень интенсивные, достаточно предметные переговоры с сопредседателем. Мы обсуждали конкретные вопросы по тем проблемам, которые на сегодняшний момент мы сможем найти развязку. Я сегодня тоже проинформировал Сергея Викторовича перед его поездкой в Ереван о том, что есть варианты развязок, которые могут помочь сдвинуть вопрос, на наш взгляд, помочь сдвинуть вопрос в той ситуации, которую мы сегодня имеем. Понятно, что, и это неоднократно заявляли сопредседатели на всех уровнях, включая самое высшее, что существующая сегодня ситуация в зоне конфликта, она никого не устраивает, имеющийся сегодняшний статус-кво, как говорится, и неприемлем, и неустойчив. И в этом контексте, конечно, всем нам надо искать развязки для того, чтобы двигаться вперед. В принципе, могу сказать, что политическая основа наших отношений, конечно, она зафиксирована и отражена в Бакинской декларации о дружбе и стратегическом сотрудничестве 3 июля 2008 года. В рамках этого и работают два государства. Можно сказать, что вопросы двусторонних товарооборота с каждым днем растет. Уже мы можем говорить о многомиллиардном товарообороте между Азербайджаном и Россией. Мы считаем, что есть еще и возможности и далее его увеличивать, потому что, как вам известно, появилась новая очень интересная составляющая. Это недавние обсуждения, которые прошли в Тегеране на уровне президентов Азербайджана, Ирана и России в контексте запуска полного действия транспортного коридора север-юг. Мы считаем, что этот коридор имеет очень большой потенциал.
очень большие возможности, и в данном контексте, конечно, потому что в первую очередь сокращает путь прохождения грузов с севера России, Европы в азиатские страны, можно говорить и о Индии, как цель этих поездок, можно говорить о Китае. И на наш взгляд эти возможности очень большие и широкие. Межпарламентское сотрудничество мы сегодня тоже обсудили, как считаем, что здесь есть возможность. У нас много площадок, на которых и Азербайджан, и Россия соприкасаются. Если мы говорим о сотрудничестве в международных организациях, то, естественно, консультации идут у нас на уровне МИДа и практически по всем пунктам повестки дня, которые находят свое обсуждение в рамках различных международных организаций, будь то Организация Объединенных Наций, или ОБСЕ, или даже СНГ, мы говорим, Совет Европы и так далее. В целом могу сказать еще один пункт, завершая вопрос гуманитарного сотрудничества. Наверное, все присутствующие знают, как бережно относятся к русскому языку в Азербайджане, даже в период 25-летия независимости и установления дипломатических отношений между Азербайджаном и Российской Федерацией в отношении к русскому языку не изменилось со времен, всех времен, когда мы были и ходили в одно и то же государство, то есть в СССР. Мы обменялись мнениями по правовому статусу Каспия. Российская сторона инициирует новые консультации на уровне министров в начале декабря. Естественно, делегация Азербайджана будет там участвовать. И есть идеи, рабочие идеи, которые могут позволить нам, чтобы правовой статус Каспийского моря по завершении консультации на уровне министров мы вышли бы на саммит при Каспийском государстве. Так, в целом я могу оценить достаточно положительно тот дух, который был в рамках нашей дискуссии. И есть, естественно, вопросы, я не могу сказать, что есть проблемы, но есть вопросы, которые требуют своего решения, которые требуют своего нахождения. Но, во всяком случае, с доброй волей и с добрым духом мы эти вопросы обговорили и договорились продолжать находиться в точке соприкосновения и решения. Поэтому спасибо большое. И, Сергей Ильич, слово вам. Спасибо. Уважаемый Эльмар Магеданович, уважаемые дамы и господа, очень приятно в очередной раз быть в Баку. Хотел бы поблагодарить наших азербайджанских друзей за традиционный радушный прием, гостеприимство. В этом году мы отмечаем 23-е дипломатические отношения, целой серии мероприятий, включая то, которое мы организовали сегодня, была посвящена этому знаменательному событию. И мы констатировали, что за прошедшие годы удалось добиться впечатляющих успехов. Безусловно, тон всей нашей работы с моим президентом, который установлен регулярный, доверительный диалог между собой. И в этом году дважды президент Путин и президент Али встречаются в Сочи и совсем недавно в Тегеране. Россия, Азербайджан, стратегические партнеры. Наше взаимодействие носит действительно всеохватывающий характер. Работает межправительственная комиссия по торгово-экономическому сотрудничеству, межправительственная комиссия по военно-техническому сотрудничеству, работает межрегиональный форум, межпарламентская комиссия. Сотрудничество осуществляется по линии высших учебных заведений. В Азербайджане целый ряд филиалов российских вузов работает. Установлены прямые и очень полезные связи между учреждениями высшего образования, которые входят в систему внешнеполитических ведомств. Я имею в виду университет АДА в Азербайджане и дипломатическая академия МГИМО в России. Я сегодня имею удовольствие встретиться со студентами университета АДА, ответить на их вопросы, которые в очередной раз показали, что и молодое поколение держит курс на углубление нашего стратегического партнерства. Мы сегодня обозрели подробно и торгово-экономические связи, и другие аспекты наших двусторонних отношений, констатировали рост товарооборота за первые 9 месяцев этого года,
более чем на 60% условились всячески помогать нашим экономическим ведомствам создавать условия для дальнейшего закрепления этой тенденции. Мы тесно сотрудничаем на многосторонних площадках, это и ООН, и Организация по безопасности и сотрудничеству в Европе, и Содружество независимых государств, и Совет Европы. А мы на международных площадках выступаем с единых позиций в том, что касается недопустимости попыток нарушать, игнорировать принцип равноправия государств в составе различных международных структур. Оценили позитивно ход реализации плана межлидерских консультаций на нынешние и будущие годы, который был подписан, когда Эльмар Магеранович был в Москве в начале марта. И по каспийской проблематике мы очень тесно координируем наши подходы, рассчитываем на продвижение вперед в ходе предстоящей в начале декабря встречи министров иностранных дел 5 прикаспийских государств. Касались, разумеется, вопросов нагорно-карабахского регулирования. Конфликт не устраивает никого, нужно искать решение, тем более, что многие направления, которые должны привести к результату, уже вырисовывались. Будем, как участники тройки, сопротивляться группы в ОБСЕ, продолжать искать взаимоприемлемые мирные развязки с учетом тех наметок, которые появились в ходе недавней, состоявшейся буквально на днях, встречи трех сопредседателей российского, американского и французского с министрами иностранных дел Азербайджана и Армении в Москве. Я думаю, что у нас очень насыщенная повестка дня, и мы будем решать все вопросы, которые стоят на двусторонней повестке, которые касаются международных и региональных проблем. Еще раз благодарю Эльмара Магеранович, всю его команду за прием, за совместную работу. Спасибо.